Суть в том, что при взрывном варианте открытия заслонки на пути выхода сжатого газа в атмосферу создается условие как бы выстрела некоторой его массы из замкнутого ранее объема, где он находился в уплотненном состоянии. Выстрела в практически бесконечное по емкости пространство со значительно меньшей плотностью вещества, ну то есть в атмосферу. При этом силовой фактор, обусловленный наличием в газе избыточного давления, уравновешенный силовым фактором со стороны стенки емкости, в той части ее стенок, из которой газ как бы выстрелил на том же ровно промежутке времени, сбрасывается до нуля. Силовой фактор сбрасывается до нуля. Тем самым создается ситуация, в которой нескомпенсированным оказывается силовой фактор, направленный внутрь емкости, ранее создававший адекватное противодействие со стороны стенок емкости, ибо физические явления, наполняющие собой вот это противодействие, не могут претерпевать обратное развитие без внутреннего трения, будучи, естественно, обеспечены веществом стенок. По физической сути, вот такое развитие событий сопоставимо с резким толчком или даже ударом, нанесенным по стенке емкости снаружи. Дело в том, что ситуация, в которой силовое воздействие на стенки бронхов со стороны газа полностью скомпенсирована реакцией со стороны стенок, в физическом плане тождественна ситуации, в которой воздействия на стенку нет вообще. При этом ситуация, в которой один из векторов исчезает, равносильно тому, что в отсутствии всякого действия проявляется силовое воздействие извне. Таким образом, в момент взрывного открытия голосовой щели стенки воздухоносных путей, оказавшиеся в зоне сброса избыточного давления, испытывают на себе эффект удара со стороны паренхимы. В силу этого вещество бронхиальных стенок, вовлеченное в оформление противодействия давлению газа, обретает потенцию к смещению в сторону воздухоносного или воздушного просвета. Однако физическая возможность смещения структурированных тканей, образующих стенки нижних дыхательных путей, практически исключена по факту их несжимаемости и нерастяжимости. Тем более исключена возможность их смещения, происходящего в импульсном режиме. И это обстоятельство имеет ключевое значение для сообщения подвижности любому текучему веществу, распределенному по внутренней поверхности нижних дыхательных путей. Реализуется это явление, то есть сообщение подвижности распределенному веществу, благодаря тому, что эпителиальная поверхность воздухоносных путей, будучи в грубом приближении цилиндрической, имеет на себе множество продольных складок. В силу этого именно цилиндром, в строгом смысле слова, она не является. А уже вследствие вот этого силовой импульс, порожденный сбросом избыточного давления в момент открытия голосовой щели, имея в любом сечении тракта направленность в его центр, в центр сечения, разлагается на кривизне вот этих складок на нормальную, то есть перпендикулярную в данной точке поверхности, и тангенциальную составляющую
иначе на составляющую скользящую по касательной в данной точке кривизны. Так вот, под воздействием этой скользящей компоненты импульса текучая, так или иначе, слизь, распределенная на складчатой поверхности, побуждается к смещению в сторону гребня складок. Тем самым создаются предпосылки к формированию на гребнях складок натеков из слизи по типу капель, каковые образуются из текучего вещества на неровностях смоченной им поверхности в силовом поле, действующем аналогично полю тяготения. Эффект смещения по смоченной поверхности текучего вещества в направлении действия импульса, силового импульса, легко моделируется в простом эксперименте. Возьмем, например, пластину, выполненную из твердого вещества, и другую пластину, тоже выполненную из твердого вещества. Обе пластины сначала сухие. Затем на одну из этих пластин нанесем жидкость, для простоты воду, и ударим по наружной поверхности мокрой пластинки. Как видите, в результате вот этого удара сухая пластинка мгновенно покрылась каплями жидкости. Это означает, что капли, получившие жидкости, получившие импульс, сообщенный, передавшийся через твердую стенку, оторвались от смоченной поверхности и, преодолев некое расстояние, осели на сухой поверхности. Примерно, ну, скажем, в грубом приближении вот это как раз и моделирует те условия и те процессы, которые происходят на со слизью в момент сброса давления из полости воздухоносных путей. В данном случае результатом смещения текущего вот в эксперименте текучего вещества в направлении действия силового импульса, энергия которого в какой-то части оказалась усвоенной вот этим веществом, водой, явился отрыв части вещества от основной его массы. Об этом бесспорно свидетельствует вот появление капель того же вещества на поверхности пластины исходно сухой, которая с ним не соприкасалась. Однако эффект отрыва вещества использован нами лишь в интересах упрощения модели, ну, для наглядности, пригодной для демонстрации феномена инициации движения текучего вещества в заданном направлении за счет сообщения ему силового импульса. В реальных же условиях конечный эффект будет определяться совокупностью многих одновременно действующих факторов. Важнейшими из них является амплитуда силового импульса, достигающего слоя текучего вещества, вязкость его и, собственно, толщина слоя, образованного им над поверхностью слизистой оболочки. Понятно, что при неблагоприятном сочетании ведущих условий, а именно когда маленький импульс, маленький по амплитуде импульс и высокая вязкость вещества, распределение слизи, да плюс еще и добавим маленькую толщину слоя, распределение слизи остается практически неизменным. А при максимально благоприятном стечении условий, напротив, произойдет перемещение значительной части текущего вещества в направлении гребней складок с формированием выраженных каплеобразных натеков. За счет образования каплеобразных натеков значительно возрастает подвижность пристеночно распределенного вязкого вещества.
Происходит это благодаря тому, что сцепление в самом веществе частиц между собой, сцепление которым обеспечена его вязкость, заведомо слабее сцепления тех же частиц с эпителием. Суждение об этом строится, правда, не по результатам прямых измерений, вот названных силовых факторов, а с опорой лишь на аргументы преимущественно общего плана. Однако это обстоятельство не является поводом для сомнений в добротности представленных аргументов. Понятно, например, что если безуспешным являются любые попытки откашлять, любые попытки добиться отхаркивания из легких функционального содержимого дыхательных путей, при том, что таковое содержимое присутствует в них обязательно и постоянно, значит силы, коими оно удерживается в пристеночном распределении, в тонком слое, преобладают над силами, способными приводить в движение аналогичное вещество, распределенное более толстым слоем. Кроме того, изучать изменения подвижности вязкого вещества по мере формирования из его массы каплеобразных натеков можно, экспериментируя на моделях с образованием капель на неровностях поверхностях в поле тяготения, как показано на этой картинке. Проводя вот такие эксперименты, можно опытным путем убедиться в том, что в сравнительно толстом слое вязкого вещества, начиная с некоторого удаления от подстилающей поверхности, преобладающими становятся силы внутреннего трения, заметно меньшие по величине, нежели сила сцепления с веществом подложки, и позволяющие слизи смещаться в поле действия внешних сил. С учетом этого нетрудно догадаться о том, почему предпочтительным при прочих равных условиях реализации кашля является меньшая вязкость вещества, удаляемого из бронхов. Теоретически, события, наполняющие собой собственно сброс избыточного давления, могут иметь место на всем протяжении нижних дыхательных путей, вплоть до альвеолярного поля, на которое феномен сброса не распространяется по целому ряду причин. Прежде всего, это не происходит в силу того, что устройство ацинусов явно конфликтует с физическими условиями разложения силового импульса на манер того, как это реализуется на кривизне эпителиальных складок. Во-первых, и условиями, в которых вещество, распределенное по большей поверхности, должно перемещаться в сторону узкого отверстия. Понятно, что реализация такого процесса чревата банальным исключением ацинуса из газообмена, что создает в конечном итоге смертельную угрозу для организма. Не случайно в случае развития патологии на уровне паренхимы легких кашель практически нацело теряет свою эффективность. Кроме того, феномен сброса избыточного давления в массе газа, находящегося в альвеолярном пространстве, проблематичен по факту значительной протяженности дыхательных путей, ибо даже при полностью открытой голосовой щели они образуют собой нечто вроде редуктора, подключенного к емкости со сжатым газом. Осмыслить это условие нетрудно, учтя, что протяженность тракта от голосовых связок до начала бронхиол, например, 11-й генерации, имеющих внутренний диаметр порядка 2 мм, составляет около четверти метра, то есть 24,5-25 сантиметров. Из них в среднем порядка 12,5 сантиметров приходится на трахею, около 4 сантиметров на главные бронхи, без учета разницы в длине левого и правого бронхов, и примерно 8,5 сантиметров на бронхи от 3 до 10 генерации включительно. А далее в слое толщиной порядка 4,5-5 сантиметров размещаются все остальные генерации бронхиальных ветвей, вплоть до ацинусов.
Таким образом, если бы удалось вытянуть в прямую линию тракт от респираторных бронхиол, или что равносильно от начала альвеолярного поля до уровня голосовой щели, то его длина оказалась бы равной примерно 30 сантиметров. На самом же деле и это весьма солидная цифра, дающая примерное представление об удаленности альвеолярного объема от выхода из гортани в атмосферу, основательно занижена ввиду того, что получено без учета разветвленности дыхательного тракта в области терминальных и респираторных бронхиол. Между тем, первых, то есть терминальных, насчитывается 155 648, а вторых на входе в Ватсонусе аж 1 245 184 единицы. Разветвленность налицо. Грубую оценку погрешности простого сложения, дающего результат равный 30 сантиметров длины тракта, можно получить, если эквивалентную длину канала оценить, изобразив объем воздухоносного тракта 140-150 мм в форме цилиндра, основанием которого является поперечное сечение трахеи. Такой расчет, сделанный для случая даже самой крупной трахеи сечением порядка 4 см квадратных, дает 37,5 см длины, что на 25% больше величины исходной оценки, то есть больше величины 30 сантиметров. Из этого следует, что глубина распространения по бронхиальному дереву явлений, оформляющих собою феномен сброса избыточного давления и сопряженных с выносом на микроинтервале времени той или иной массы газа из дыхательного тракта, является очевидно тем большей, чем больший запас энергии будет сосредоточен в газе к моменту открытия голосовой щели. Иначе говоря, чем большим будет к этому моменту избыток давления в массе газа, запертого в легких. Правда, опираясь на собственный опыт, любой человек может сказать и так, что искомый эффект окажется, дескать, тем более выраженным, чем более глубоким был предварительный вдох. Но правда при этом будет состоять в том, что с ростом объема предварительного вдоха линейно возрастают и возможности создания большей компрессии газа в легких. Этот аспект уже обсуждался нами выше. В силу этого любой человек, способный делать выводы из простейших наблюдений, может припомнить по собственному опыту, что при попытке хорошенько откашляться ему приходится сначала поглубже вдохнуть. Однако, проводя параллели между объемом предварительного вдоха и эффектом выведения мокроты из дистальных ветвей бронхиального дерева, ошибочно было бы полагать, что глубина распространения по бронхиальному дереву явлений, наполняющих собой феномен сброса избыточного давления, напрямую зависит от объема запасенного на вдохе газа. На самом же деле реализация феномена сброса избыточного давления газа является самостоятельным звеном в цепи событий, которыми обеспечивается физическое содержание кашлевого паттерна. Область компетенции этого феномена ограничена пространством воздухоносных путей. Она простирается от уровня голосовых связок лишь до конца терминальных бронхиол, и потому вполне обеспечена тем объемом, который вмещает в себя это воздухоносное пространство, то есть объемом порядка 140-150 миллилитров при любой глубине вдоха. Именно из этого объема газа и только из него происходит выстрел
его излишков, создающих за счет своего присутствия вот в этом маленьком пространстве избыточного давления в сравнении с атмосферным. Благодаря этому все физические процессы, сопряженные со сбросом избыточного давления в любой полноте, их распространение в пределах воздухоносной магистрали реализуются в микроинтервал времени, предваряя собою вынос сжатого газа из альвеолярного пространства по типу форсированного выдоха. При этом амплитуда силового фактора, за счет которого пристеночная распределенная слизь собирается в каплеобразные натеки на гребнях эпителиальных складок, равно как и распространение области действия этого фактора от гортани вглубь дыхательных путей зависит при прочих оптимальных условиях только от величины избыточного давления газа в момент открытия голосовой щели. Следовательно, на самом деле видимая как бы функциональная зависимость от глубины предварительного вдоха, эффективности кашля, в плане выноса мокроты из дистальных отделов дыхательных путей, опосредована не массой запасенного газа, а большей степенью компрессии большего объема при достижении одинаковой степени сокращения дыхательной мускулатуры в момент открытия голосовой щели. В практическом аспекте эта незначительная, на первый взгляд, тонкость имеет принципиальное значение для осмысления того обстоятельства, что сам по себе глубокий вдох успеха кашлю не обеспечивает, если слаба по каким-то причинам скелетная мускулатура, обеспечивающая компрессию газа. С учетом этого кашель у детей, особенно у детей раннего возраста, заслуживает особо пристального внимания в плане врачебного вмешательства с целью его коррекции, то есть коррекции его результативности. Итак, на основании анализа физического содержания событий, сопряженных с реализацией феномена сброса через полностью открытую голосовую щель избыточного давления, достигнутого в массе газа к моменту открытия голосовой щели, есть основания констатировать. Первое. Избыточное давление в массе воздуха, запертого в легких, прежде всего играет роль инструмента, посредством которого механическая энергия, выделяемая за счет сократительной активности скелетной мускулатуры, как бы передается на вещество стенок нижних дыхательных путей с одновременным преобразованием ее в потенциальную энергию этого вещества. Достаточным основанием для такого суждения является неизменность внутреннего объема нижних дыхательных путей при высоком избыточном давлении газа, их заполняющего, что возможно лишь при условии полной компенсации веществом стенок силового воздействия на них со стороны газа. Второе. В момент полного, предельно быстрого открытия голосовой щели за счет эффекта сброса избыточного давления в неизменном по геометрии пространстве нижних дыхательных путей потенциальная энергия вещества их стенок, предполагаемая потенциальная энергия вещества, передается на текучее пристеночно распределенное вещество. Третье.
Тем самым это текучее вещество принуждается к смещению в сторону центра просвета по структурным деталям эпителиальной поверхности, ну типа продольных складок. И создается физическая предпосылка в виде натеков слизи для его перемещения вдоль воздухоносных каналов в направлении трахеи. Четвертое. Смещение текучего вещества, слизи, мокроты, к центру просвета по складкам эпителия и формирование тем самым предпосылки к перемещению его в направлении трахеи происходит по общему для всего дыхательного тракта механизму, независимо от диаметра отдельных бронхиальных ветвей и площади их поперечного сечения, в отличие от линейной скорости воздушного потока, которая на разных концах, то есть на дистальном и проксимальном конце, различается более чем на 2 порядка. Из этого, по сути, внутреннего единства любой системы следует, что столь же независимым от названных условий должен быть и тот фактор, за счет которого возникшая предпосылка к перемещению нефункционального вещества в направлении трахеи реализуется. А это означает, что если вслед за сбросом избыточного давления через открытую голосовую щель устремляется изгоняемый из легких воздух, то рассматривать это событие в силу вышеназванного обстоятельства надлежит в терминах потока газа, играющего роль транспортера, выносящего на себе или в себе мокроту. Причем иное не дано ввиду того, что только поток, выраженный количеством газа, проходящего в единицу времени через конкретное поперечное сечение замкнутого трубопровода, одинаков в любом его сечении. По факту его неразрывности, потока, заведомо переменными в трубопроводе с переменным сечением, как это имеет место в устройстве нижних дыхательных путей, являются свойства потока. Но столь же переменными при этом, ибо задаются той же конструкцией трубопровода, очевидно, являются и условия реализации предпосылки к продольному перемещению мокроты, возникающие в процессе сброса избыточного давления в дыхательных путях.